Свинская община. С этого дня каждое мое видео будет начинаться именно так. Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракату. Я приветствую каждого зрителя. И перед началом этого выпуска хочу вас попросить, чтобы вы поставили лайк этому видео, чтобы вот это вот их ложь увидел каждый человек. Сегодня мы поговорим про свинскую общину. Вот, ребят, Люберцы-книжный рынок. Молодой человек выполняет действие, которое у нас не принято. Вот. Штраф до 300 тысяч рублей за публичный намаз ввели в Ставропольском крае. Администрация Андроповского муниципального округа Ставропольского края распространила официальное предупреждение о запрете совершения намазов в общественных местах. За нарушение запрета предусмотрены существенные штрафы до 20 тысяч рублей для граждан при первом случае и до 300 тысяч при повторном. По мнению русской общины, молиться на улице это очень плохо. Но когда их соотечественники на улице занимаются вот этим, для них это норма. А вот перед нами представители русской общины. Алкаши домашние, православные христиане. Сегодня мы с вами поговорим про человека, который на лжи построил себе огромную армию и выращивает там православных радикальных террористов. В первую очередь я хочу поговорить про Позднякова. Хочу сначала объяснить, как все начиналось. А началось все именно с того, что Поздняков закинул к себе на свой телеграм-канал вот это видео со следующим названием «Чеченко и Влад». И вот с таким описанием. Вот это видео можете посмотреть. Она не цыганка. Так я чеченка. Ты чеченка? Чеченка. И встречалась с Владом? Да. Вау, а что ты еще с Владом делала? Я много сейчас с ним делала. А сколько тебе лет? 17. А где живешь, в какой городе? В Краснодаре живу. А что с Владом не так? Влад бывший просто. Триггер. О чем плохого? Как только я увидел это видео, по лицу этой девушки было понятно, что она не является чеченкой. После чего я взял это видео, записал видео. В начале видео я сказал, что данная девушка не является чеченкой, но потом перешел на чеченский язык и сказал: я хочу найти эту девушку и ее родственников. Каждый чеченец, который сейчас понимает чеченский, он поймет меня. Я вам покажу это видео. Я хочу найти родственников этой девушки, чтобы или идентифицировать эту девушку, чтобы в очередной раз доказать этим тварям, что они занимаются тем, что пытаются очернить чеченцев, что данная девушка не является чеченкой, что мы сегодня и докажем. Я разговаривал с этой девушкой. Я выложил к себе это видео. Сразу говорю, на этом видео не чеченка. Хочу обратиться к своим землякам. Видео вот я ногти я сон саха, но керснахан саха это ишт бой. Очередной вброс лаха инах разоблачить бяш видео ёқрырс. Хокун дейхой кырбот сакырбо хаш кушишун видео кучу. Ёйшса валлах связи валиш. Она не цыганка. Так я чеченка. И знаете что? Кто-то из числа чеченоговорящих пошел перевел ему это видео. Но проблема даже не в этом. Проблема не в том, что ему перевели это видео. Проблема в том, что вот вы сейчас посмотрели видео, в котором я обращался к чеченцам, и вот теперь посмотрите, какие публикации пошли после этого, и как ему перевели мои слова, и как он это пишет, что вот ее ищут, чтобы ее наказать, что якобы я призываю к насилию. Там нет ни одного слова про наказать или избить или что-то еще. Ни одного слова там такого нету. Наказание на чеченском переводится как тазер. Вы не слышите такого слова от меня там и не услышите. Чеченцы всегда были против насилия. Моя цель была и остается, чтобы показать, кто вы на самом деле. Чуть позже я вам покажу разговор с этой девушкой. Я разговаривал с ней почти 5 минут. Не доходя до этого, я еще хочу поговорить о том, кто такие на самом деле Поздняков и его аудитория. Недавно Поздняков публикует у себя вот такую публикацию, что что-то произошло с мечетью, что пишет его аудитория. Вот такие радикалы, которые пишут подобные комментарии, пытаются нас чему-то учить. На секунду, чтобы потом не говорили, что это не вы, просто я людям просто один раз покажу, что вот эта девушка не она. Потом уже минуты две поговорим, кто вы, откуда, и все. Хотя бы просто лицо, пол лица покажите, что это не вы. Я же хочу, наоборот, этот весь хейт с вас тоже убрать, показать, что это не вы, что вы не являетесь чеченкой.
Вы же сами со мной связались и сами показали это. Хорошо, а вот такой вариант, смотрите. Мгм. Сейчас мы можем просто поговорить, а именно завтра я по видео вам позвоню. Потому что сейчас это не мой аккаунт, я вот не хочу подвергать чему-то. Я не буду нигде Поэтому аккаунт завтра днем показывать. точно по видео вам позвоню. Я не буду нигде Ну, ваш все аккаунт равно показывать. завтра, вот, Хорошо. Объясните, пожалуйста. ну, я не вижу проблемы в том, что поговорить. Мгм. Хорошо. Сейчас поговорить, а завтра уже по видео. Хорошо, объясните, пожалуйста, что это было, когда это было снято, что это вообще на самом деле там произошло. И там даже по голосу, я думаю, будет понятно, что вы это или нет. Сейчас. Ну, как бы это объяснить? Ладно, сейчас расскажу. Я пошла к своей подруге, как обычно, в гости. Мгм. Мы, выпили с ней. Это самый такой вот момент, из-за которого я могла это ляпнуть. Точно не помню, но этот человек какой-то комплимент нам сделал, типа, а я ответила, доброжелательно. Вот. И он начал называть меня цыганкой. Я, будучи пьяной, сказала, какая я цыганка, я чеченка. И вот все после этого пошло. Мгм. Вот, если рассказать кратко. Хорошо. Объясните, Я, пожалуйста. будучи в опьяненном состоянии. Да. Хорошо. Объясните, пожалуйста, вы как-то связаны с чеченцами? И кто вы по национальности? У вас есть какие-то связи с чеченцами? Вообще с чеченской нацией вы являетесь ли вы чеченкой? Самый простой вопрос. Нет, у меня нет никаких связей с чеченцами. Хорошо. Нет, я Вы не же, являюсь вы чеченкой. же прекрасно Просто понимаете, категорически. что Я я... русская, татар. Хорошо. Вы русская? Да, я считаю себя русской, потому что у меня отец русский. Все. Никаких других национальностей. Хорошо. Следующий вопрос. Вы же прекрасно понимаете, что эту публикацию изначально сделал не я, что я это никуда не выкладывал до того момента, пока некоторые телеграм-каналы не начали это публиковать и говорить, что вот Чеченко общается с русским, вот, надо больше таких отношений, чтобы... Ну, в общем, вы же понимаете, что это сделал не я изначально. Да, я это понимаю. То есть я видела это в других каналах и просила удалить, но как бы не сработало. Ну, просто ты мне сейчас говоришь, что ты считаешь себя русской, но до этого ты мне писала, что ты с Адыгеи, насколько я понял. Не-не-не, я пишу с аккаунта девочки другой. Мгм. Вот, я сказала, что этот аккаунт принадлежит именно девочке с Адыгеи, вот. Мгм. Типа, это не я вообще с этого аккаунта, у меня другой аккаунт. Хорошо. Если я сейчас этот разговор опубликую, будет очень много опять того же самого, что на самом деле это не та девушка, на самом деле он нам врет. Ты можешь просто хотя бы вот так, пол лица, просто показать мне, чтобы люди поверили, что на самом деле на видео ты. И все, больше ничего не надо. Сейчас я правда не могу не со своего аккаунта. Вот смотрите, вы можете Да. сохранить этот разговор и уже со своего аккаунта А в завтра чем разница с полностью вашего показывать свою аккаунта или с внешность. другого аккаунта? Вот какая Ну вот разница? меня попросили, я не знаю, какая разница, я пыталась уговорить, что вот я могу на несколько секунд, мне говорят категорически нет. Хорошо. Возьми свой телефон завтра, Хорошо. когда видео После того, как мы закончим этот разговор, ты можешь хотя бы кружок просто записать? Вот так, просто показать себя половину и все. Вот столько. Так, Кружок, я спрошу, не если видео. честно. Ну вот знаете, просто, мне кажется, без разницы сейчас выложить этот пост или завтра, когда я Так уже это внешность полностью покажу. больше ваших Сейчас вы больше можете не ваших. выкладывать ничего. Так это больше ваших интересов, чтобы это сегодня же закончилось. Зачем вам этот весь хейт нужен? Я не могу понять. Честно, я не считаю, меня это вообще не волнует. Я прекрасно знаю, кем я являюсь никакой чеченкой. А нам важно доказать, что вы не являетесь чеченкой. Поговорите после этого разговора. После этого... Завтра же со своего телефона я позвоню по видеозвонку. Так вот эта самая публикация, вот я сейчас зачитаю. Зумеры, неонацисты сожгли мечеть в Подмосковье. Это новость Позднякова. Теперь троим грозит до 20 лет лишения свободы. Мечеть на улице Парижской коммуны, там 5-10. И вот обратите внимание на количество
поддержки, вот это вот слон, который они ставят, наш слоняра, типа, это они говорят, наши ребята. И вот хорошо, теперь идем дальше. И вот в комментариях. За что? Благое дело сделали. Слоны, муслимов надо сжигать в концлагерях. Это русские пишут, не террористы, не нацисты, которые. Каждый уважающий себя русский должен сжечь мечеть и убить. Хотя, сделай это каждый русский, то сегодня Россия была бы спасена от этой средневековой чумы. И вот эти люди смеют нас к чему-то призывать. И вот эти вот террористы, православные террористы пытаются нас учить правильной жизни. Научите себя жить и не лезть на чужие земли. Научите себя жить и... Да идите вы к чертовой матери. Я после этого снимаю еще одно видео в Инстаграм, потому что мы же понимаем, что когда чеченец что-то делает, появляются заголовки «Чеченец», «Мусульманин», «Выходец из Чеченской Республики». И вот теперь я начинаю работу против этой свинской общины. И каждый раз, когда русский православный будет нарушать закон, а у вас это происходит почти каждый, не то что почти, каждый час у вас это происходит. Я буду делать такие же заголовки в ответ вам, на вашу работу. Вы же годами делали исламофобию нормой в России. И вот ваша аудитория теперь занимается этим. И вот я записываю вот это видео к себе в Инстаграм. Русская община срочно, православный террорист убил женщину и оставил 2 детей без матери. Срочно, православный террорист. Что задержаны? За убийство. А то, что детей без матери сейчас оставили, 2 детей несовершеннолетних. Вы сейчас это как прокомментируете? Не знаю, как комментировать. Свинская община и Поздняков нас призывают вот к этому. Горько, ёб вашу мать, горько, блядь! Вашу мать! Дружка букет кинула! Они выступают против чеченцев, против мигрантов и хотят видеть чеченцев, таджиков, узбеков именно такими. Какие-то там, сука, а наши, сука, сдачу, говорю, не надо мне ваша сдача. За Россию и свободу до конца. Россияне воссияет за Россию и свободу. Уважаемые россияне, я твердо решил покончить с алкоголем. И прошу вас последовать моему примеру. И вместе мы займемся проблемами нашей страны. Но мы не хотим быть такими. Свинская община. И это настолько им не понравилось. В комментариях подключились уже депутаты ко всему этому. И начали уже обращаться к Апти Алаудинову. Короче, бред полный идет. И вот депутат какой-то Краснодарской думы, так как эта девушка сказала, что она из Краснодара, подключается к этой истории и записывает следующее видео. Меня зовут Сергей Климов, я из Краснодара, я сейчас обращаюсь к Апти Алаудинову с одним единственным вопросом. Может ли чеченская женщина встречаться с русским православным мужчиной и выходить за него замуж? Потому что на эту тему постоянно идут споры. Вот сейчас возникла ситуация, когда на одном из стримов девочка сказала, что она встречалась с русским, и, соответственно, потом записал видео какой-то человек, который представился чеченцем, и сказал, что он хочет найти ее родственников для того, чтобы наказать. У меня вопрос, который я уже озвучил, потому что он волнует не только меня, он волнует всех граждан Российской Федерации. Вы говорите за дружбу народов, и я это поддерживаю. Я считаю, что мы в рамках нашей страны должны быть все вместе, и ничто не должно нас разделять. Я абсолютно нормально общаюсь со всеми национальностями. Я абсолютно отношусь хорошо к любой вере. У меня есть друг, с которым мы уже дружим много лет, мусульманин, который на село, которому я постоянно езжу, помогаю. Для меня это никакой роли не играет. Главное, чтобы человек был хороший и честный, порядочный. Поэтому для вас вопрос к вам. И второе, если никаких противоречий по этому поводу нет,
Тогда хотелось бы, чтобы данного персонажа, который начинает угрожать и разыскивать родственников ее, нашли и провели с ним беседу, которая заставит его больше так не делать и не провоцировать граждан России на конфликт с нашими другими народностями. Очень жду ваш ответ. И задается вопросом, почему чеченкам нельзя встречаться с русскими? И задает он этот вопрос Апти Алаудинову, который является генералом российской армии, который не будет тебе отвечать на этот вопрос. Он тебе на это не ответит. Тебе на этот вопрос ответят настоящие чеченцы, такие как я, и которые свободные. Я тебе скажу, ни одна чеченка не будет встречаться с русскими. Ни одна, если она является мусульманкой. Потому что это в корне противоречит религии ислам. Вы хотите, чтобы люди шли против своей религии? Вы хотите, чтобы чеченцы стали вот такими, какими я сейчас показывал? У вас этого не получится. Мы вас к этому не призываем. Мы не призываем вас становиться чеченцами. И вам не позволим призывать нас к тому, чтобы мы стали такими же свиньями, как вы. И сейчас речь идет не про всю нацию. Сейчас речь идет про тех людях, о тех людях, которые участвуют в русской общине, о тех людях, которые поддерживают Позднякова и в комментариях пишут вот такие комментарии. Речь идет исключительно про этих людей. Я не говорю за всю нацию. Сейчас скажу очень банальную фразу. В каждой нации есть хорошие и плохие люди. Но почему-то в комментариях у Позднякова и в группировке русской общины собрались все экстремисты, террористы и все плохие люди из числа российских, русской нации. Вот все вы там собрались. Дело в том, что большая часть реально сейчас людей зашла от этого персонажа. Мне ругаться нельзя, мне будущая жена запрещает. Сказала, надо культурно общаться. Поэтому персонаж, который сидит за границей и пытается раскачивать, стравливать нас друг с другом, оскорбил Апти Алаудинова. Ему сообщение будет доставлено, его голосовое. Адрес у меня его есть. Ну, соответственно, Аронович там знает, что делать. Я думаю, тут уж справится. Просто когда его найдут, вся его небывалая удаль испарится. Это уж я вам гарантирую. Чат пока заморожен. Надо немножко выдохнуть всем. Сообщения буду сейчас удалять. Вот та самая новость, которая сейчас в последнее время говорится везде, обсуждается о том, что убили таджикского мальчика, да помилует его Всевышний Аллах. И вот просто посмотрите, как они издеваются. И они не могут даже, вот этот Поздняков не может успокоиться даже после смерти этого мальчика. И он пишет, хотя, думаю, дело не в бабках. Кто-то им приказывает публиковать это и разжигать межнациональную ненависть. Это говорит Поздняков. Иначе непонятно, почему он, Макак, Хабиб, Тамаев и другие вспомнили об этом через несколько дней. Они говорят, почему они вообще начали высказываться про убийство этого мальчика. Я думаю, понятно, почему это произошло через несколько дней. Потому что в день убийства людям как-то особо не хотелось вмешиваться в процесс похорон и поминок и всего остального. И потом пишет, хотя до этого им вообще было на кого-то Кабельджона. Вот смотрите, как они издеваются над этим ребенком даже после смерти. Кабельджон. Мне кажется, пока им не приказали выложить, они даже не знали об этом случае. Вот представьте, вот эти люди нас пытаются чему-то научить. Поздняков, который... И, кстати, заметьте на количество лайков, этих смайликов, которые смеются. И эти православные террористы пытаются нас чему-то научить. Будьте вы прокляты. Если у вас есть возможность хотя бы немножко поддержать меня и мою деятельность, просто поставьте лайк, чтобы больше людей узнали, кто они есть на самом деле. Больше ничего не нужно. Я всех благодарю за просмотр. Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.